Друзья, привет! Привет! Сегодня споем очень хорошую песню, ну, как обычно, моей любимой машиной времени. Песня называется «Костер». Давайте попробуем. Знаете, я вспомнил ее только дня 3 назад. Наверное, 30 лет не пел эту песню, не пел лет 30. Давайте попробуем вместе, как получится. Ну, песня классная. Песня классная, давайте будем пробовать. Все отболит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер залу развеет без следа. Но до тех пор, пока костер горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь длинна, то жгут едва-едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер зовется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, но через час большой огонь погас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, любовь хранит меня. Ну вот такая песенка. Как вышла, друзья. Понимаете, ситуация в чем? Кто-то хочет, чтобы это было как-то, знаете, как идеально с автором, идеально с первым исполнителем, или так, как считает человек идеально. Так не бывает, ребята. Ни у кого так не бывает. Так можно сделать только программой, которая сейчас существует, программные, компьютерные вещи, где человек может практически не петь,
практически без голоса, но с него можно сделать идеальное исполнение первоначально, первоисточника. А вообще-то, что такое живое исполнение? Ну, а пусть попробует кто-то. Я не говорю, что я классно пою, совсем нет, совсем нет. Но как могу. И каждый должен петь так, как он может, как он понимает, и так, как он старается, так, как он хочет. Спасибо, друзья. До следующей встречи.